Так, всем привет! Сегодня буду проводить тест вот такого шнура от Power. Блин, давно он у меня лежит. Сейчас что-то решил сделать. Коробки от него уже нету. Он, по-моему, идет у меня на 10 либров. Ну, судя по коробке, это вообще галимый Китай. Вот он вот такой вот. Тоненький. На ощупь вроде круглый. Сейчас будем мерить, сколько же он выдержит нагрузки. Если он у меня на 10 либров, это, по-моему, 4,5 или 5 килограмм он должен держать. Но человек, который мне его дал, подарил, утверждает, что вытягивал щуку на 2, на 3, на 5 килограмм. Вот. Ну, в принципе, с фрикционом, я думаю, и с хорошим удилищем можно потихонечку на пятерку ее вытащить. Но я думаю, что такой шнур тоненький, 5 килограмм он точно держать не будет. Ну, сейчас попробуем. Так, привязал я крючок узлом Palomar. Теперь начнем загружать. Так, блины по полкилограмма. Так, килограмм, полтора. Начнем с двух. С 2 килограмм. Так, ну 2 килограмма держит. Так, теперь сделаем 2,5 и килограмм, получается 3. Так, 3 килограмма. Опа! На 3 килограммах порвался он у меня. Порвался он у меня выше узла посередине. То есть шнур, если даже он на 10 либров, заявлено 4,5 килограмма, он уже на 3,5 порвался. В принципе, с фрикционом можно вытянуть щуку на 5 килограмм, но это будет, ну, так бы я сказал, трудновато немножечко. Вот. Давайте попробуем сейчас привязать к безмену, посмотреть, на какой отметке он порвется. Так, для чистоты эксперимента давайте взвешиваем блины. Так, вот, полкилограмма. Вот. Так, вот на 2,5. Вот он 2,5 есть. Так что по блинам все в норме. Так, ну вот снова я привязал узлом Palomar крючок. Так, зацепим его за безмен. Ну и смотрим. Так, килограмм, 2, 2,5, 3, 3,5, 4. На 4,5, в принципе, по безмену, если потихонечку тянуть, она выдерживает свои заявленные 10 либров. Также порвалась выше узла. Давайте попробуем, я сейчас перевяжу еще раз и еще раз проведем тест. Если резко дергать, то да, конечно, она на 3,5 рвется. Если потихонечку тянуть, то где-то на 4,300 она у меня лопнула. В принципе, это держит он свои, держит на заявленные. Так, снова я привязал крючок, цепляем на безмен и потихоньку тянем. Потихонечку тянем. Кило, полтора, 2, 3, 3,5, 4, 4,5 ровно рвется. То есть шнур свою заявленную нагрузку, вот этот китайский шнур от Power, в принципе он держит.
судя по безмену, на 4,5 ровно он у меня сейчас лопнул. Но если вешать блины в пакете и резко дергать, то рвется на 3,5. То есть, кому нужен такой шнур, можете спокойно его покупать. В принципе, он подходит